Здравствуйте! Вас приветствует компания Промкардан. Сегодня к нам на ремонт поступил карданный вал от автобуса МАН с износом шлицевой части. Очень большой люфт на шлицевой, соответственно, ощущается вибрация, биение. Также в ходе диагностики было выявлено прокручивание чашки крестовины в самом фланце. То есть фланец тоже нужно менять, чтобы сделать ремонт. Соответственно, так как кардан короткий, это называется корпус карданного вала, мы будем производить его замену фланца и, соответственно, замена крестовин, так как в крестовинах тоже имеется люфт.